делать, когда все вокруг чихают и кашляют? Можно, конечно, купить маску, но где гарантия, что она поможет? Лучше пропить курс витаминов, которые сделают иммунитет непробиваемым. Он включает всего 2 препарата. Женьшень – это растительный экстракт, который уже 3000 лет используется в китайской медицине. Не только защищает от простуды, но еще дарит бодрость. С ним кофе для пробуждения больше не понадобится. А второй препарат – пробиотик. Он восстанавливает микрофлору кишечника, ведь именно она отвечает за иммунитет. Защиту от вирусов от этих препаратов можно прочувствовать. На 5-й день приема вам будет казаться, что внутри вас поменяли батарейки на новые. Этот волшебный комплекс уже есть на маркетплейсах. Переходите и забирайте прямо сейчас. Артикулы на экране.